Що ви вважаєте, ви зробили не так, що можна було зробити по-іншому? І як ви зараз можете оцінити, що стало головною причиною такої трагедії, яка війшла вже в історію України під назвою «Ловайський котел? Дуже плохо і очень печально трагедія забувається бойцов і командирів, которые там? Не забуваємо. Большей часть сюжетов забывают, потому что делают упор на трагических сторонах, на последствиях, а все-таки там все могло случиться совершенно по-другому. Я, естественно, долго думал насчет этого всего. Я долго переосмыслил это не просто в мыслях. Я давал показания в военной прокуратуре первым. Я требовал, чтобы это дело было возбуждено. Я давал показания в следственной комиссии по Иловайску первым. Я требовал вместе с другими комбатами от представителя парламента в свое время, чтобы это было возбуждено, это следствие. Я считаю, что я все действия, которые проводил, сделал от и до правильно. И, кстати, Верховный наш это подтвердил, когда написал в своем фейсбуке, что он считает меня образцом офицера. Кстати, ту награду, которую я получил, получил не только я, получили еще хлопцы из Донбасса. Более 60 человек у нас представлены государственным наградам и вид знаком командования. Кто виноват? Давайте посмотрим. В первый же день, когда мы штурмовали Лавайск, у нас не было ни одного погибшего, ни одного раненого. Мы очень нестандартно поступили, мы просто обошли всю оборону и сразу захватили полгорода это, что у вас был наказ Конечно. Шенштаба. Конечно. И мало того, присутствовал замминистра внутренних дел при совещании, присутствовал, командовал непосредственно генерал Хамчак, как командующий сектор. Так это же не скрывается, это уже давно выявлено и в следствии прокуратуры, и в следственной комиссии парламента. Значит, дальше. Мы захватили полгорода, причем эта доля была наша и другого батальона, который не явился. Не будем сейчас об этом говорить. Ни одного погибшего. На следующий день мы должны были захватить вторую половину города. И в тот момент, когда мы были на передовой и с комбатом Днепра планировали, откуда пойдет он, откуда пойду я, и перед командой хлопцам спускаться вниз, а я всегда шел впереди в тех случаях, когда нужно идти в какое-то опасное место, потому что, к сожалению, три недели всего подготовки у нас, три недели. Люди далекие от военных справ, и фактически нужно было их водить во многих случаях. Это глупо, но другого варианта не было. Я был первый раненый, фактически. Значит, у меня было три осколка, два в ногу, один вот под лопатку. Меня увезли, меня и еще несколько человек. На следующий день пошло наступление, мы ударили в ту точку, в которую должны были. Удара навстречу не последовало. Наши войска отошли, я был уже в госпитале, и началось более чем недельное сидение в Иловайске в ожидании подкреплений. Можно было дать команду вывести, можно было дать команду помочь, но нас атаковали, нас и батальон Днепр, а также мотострелковую часть, которая там находилась в СУ, атаковали батальон «Восток», батальон «Оплот» с бронетехникой, с танками, минометов, из градов. Наконец, после недельных мытарств, когда я уже очнулся в госпитале, мне сделали операцию, я обрывал все телефоны для того, чтобы пришло подкрепление. И для того, чтобы мы могли этот город кому-то передать. Его можно было захватить, если бы пришли те силы, которые планировались вначале. Они не пришли просто. Как сказал главнокомандующий, они на два дня спизднились. Ну, там не все сказал главнокомандующий. Он сказал, кстати, не про те силы немножко лукавит. Об этом нужно спросить у Куницына. Он высказывал, кто выполнил приказ, а кто не выполнил. Это главнокомандующий говорил о ситуации чуть позже. Значит, после того, когда более недели прошло, э пришли легкие батальоны милиции. Это батальон «Миротворец», это мы собрали всех, всех, кто мог носить оружие, туда отправили. И фактически пошла борьба за вторую часть города. В этот момент, это уже более недели прошло, более 10 дней прошло, ударили войска России кадровые в сектор Д. И побежали войска этого сектора во главе с генерал-лейтенантом Литвиным. То есть мы находимся в Иловайске, а это наш правый бок. Потом побежали войска, которые приковали в нашем секторе, нам тыл. А мы находились там. Командование передало еще в первый день своему заместителю. Естественно, мы все это видели. Как выяснилось на следствии, знал об этом начальник генерального штаба, и командующий, и, вернее, начальник сектора, и министр обороны. Даже журналист Бутусов в своем блоге писал о том, что создается угроза оперативного окружения. Что ему ответили? Херня, держитесь, прошу прощения. И можно было держаться. Я вообще не понимаю вот эту шуаль, которая кричит о том, что дезертирство это хорошо, о том, что нужно беречь хлопцев, нужно, а отвоевывать свою землю нужно, а то, что смерть это неизбежный спутник войны, это ведь так. И можно сколько угодно фантазировать и высасывать из пальца, каковы должны быть действия, но действия должны быть поддержаны всем батальоном. А весь батальон наш и остальные говорил, мы не уйдем просто так. Мы должны взять этот город. Наши жертвы не должны быть напрасны. И командующий говорил все то же самое. После этого что происходит? Это уже прошло более чем там, 12 дней после моего ранения. Вдруг с утра мне звонят, звонит мой командир роты и сообщает, что они в окружении выходили из Иловайска и сейчас сражаются с российскими войсками. Что получилось? Якобы под гарантией Путина, которую он дал президенту, я, насколько я понимаю, пошла колонна из Иловайска, две колонны. Одна ВСУ пошла в одну сторону, батальон Днепр. Другая мы, несколько батальонов и небольшое количество ВСУ в другую сторону. И напоролись прямо на закопанные в землю русские танки, бронетранспортеры. И они прямой наводкой начали бить по нашей гражданской колонии. Мы на гражданских машинах шли. Вот эта вся шваль, которая мне тут рассказывает про деньги, она забывает, что все, что у нас есть, машины, бензин, бронежилеты, питание, все куплено на деньги волонтеров. На держава ни одной машины не дала. Нам нужно, когда было переброситься с Киева сюда, я писал в Фейсбуке объявления и просил людей. И кавалькада разноплановых, разномастных машин собиралась. Хлопцы были там. Они сидели в окружении. По ним у них более стараненных уже было. Я начал обрывать все телефоны. Вышли в том числе и на президента. И он сообщил, что там часть людей в плен сдалась, наши не сдавались, что он договорился через там посредников о том, что на следующее утро колонна ВСУ придет и в 6 утра заберет ребят, это червонопильно было, оттуда. Вот они не сдались, их заберут с оружием. А те, кто сдались, их заберут через неделю, их отдадут. Я говорю, можно это обнародовать? Можно. И я это написал в Фейсбуке с его разрешения. Но единственное, мы договорились, что в 9 утра приедут. Не в 6, мало ли там опоздают а в 9. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, никого нету. Никто не едет. Тиходены с вами рахували всех, кто читал. то еще выбывается. Я обкололся обезболивающим, загрузился в машину, приезжаю в Камсомольское. Камсомольское это фронт. Там находится бригада Нацгвардии, которая по неизвестной науке причине заблудилась в дороге. Ведь когда нам нужно было подкрепление, чтобы пробить коридор, когда нас уже окружили, я договаривался и с министром внутренних дел, и с накомандующей Нацгвардией, что бригада Нацгвардии пробьет нам коридор. Она где-то там непонятно задержалась. Может, про эту бригаду говорил президент. Приезжая в Комсомольск, что мы видим из 25 машин военных, гражданских, только две машины с украинскими флагами. Наша и еще один БМП, который мы встретили по пути. Все остальные на своей территории ездят с белыми флагами. Зато сейчас все замечательно кричат, потрясая несуществующими или существующими медалями о том, как они храбро воевали. Там нет связи, там ничего нету в Комсомольском. Мы ждали там несколько часов. Веч... Никого нет, никто не пробивается. Выходим в зону связи и слышим, что ребята, которых целый день обстреливали русские, которых они, кстати, сожгли несколько танков российских, хорошо достойно сражались, они вынуждены сдаться, потому что закончились патроны, очень много раненых, их уже начали загонять фактически снайпера в одну кучу, половина людей ушло, ушло разными путями, пленные поехали в плен, россияне обманули и выдали их донерывцами, раненые поехали все-таки к нам, мы смогли их вытащить. Почему не приехала колонна ВСУ за два дня? Она, кстати, и на следующий день не приехала. Я до сих пор не знаю, об этом никто не говорит. После этого мы встречались с президентом, с председателем парламента, с премьер-министром, с генеральным прокурором, с заместителем генерального прокурора. Требовали расследования. Объявляли о том, что, собственно, произошло. Кто виноват. А потом система нанесла ответный удар. Были наняты актеры, дезертиры, которые выгнаны судом чести вот из Донбасса, за месяц до этих событий. Половина этих людей, которые расписывались в протоколе суда чести, сейчас погибли. А вся эта шваль сейчас мародерит кто где по Красноармейскому району. Нигде она не служит, нигде она не воюет. И эти люди начали рассказывать, какой плохой командир батальона. Это вместо того, чтобы реально провести расследование, наказать виновных и показать войскам, что есть справедливость. Почему потом столько дел было по дезертирам? Да потому что люди отказываются погибать по дурости, они готовы погибать за Родину. Пока не будет сигнала, что система личной безответственности исчезла, что люди отвечают за свои поступки, получают как поощрение, так и уголовные дела за преступления, у нас боевой дух не поднимешь. Мы будем живы только за счет добровольца, за счет этого мужества, за счет отдельных частей, а система не будет работать. Я дякую вам за цю розповідь і думаю, що ви і так знаєте, що ви так само будете відповідати за кожне слово, оскільки ви вже стали абсолютно публічною особою в Україні. Так на все добре і дякую. успіхів. Дякую.